Дорогие покупатели, ваша кошелка поздравляет вас с праздником, с наступающим Новым годом! Украшайте елки, дарите подарки родным и друзьям, загадывайте желания. Они непременно сбудутся, ведь вы заслужили счастье. Пусть будут здоровы родные и близкие. Пусть всегда будут рядом надежные друзья. И золотым дождем пусть льется счастье за новогодним праздничным столом.